Самый старый станок, который у нас есть на заводе, все сверлильные станки у нас сломались минимум 2 раза. А вот этот вот старичок, он работает бесперебойно. И даже, вот смотрите, даже есть лампочка дополнительно, можно освещение поставить, и оно, кстати, работает. Главстанкопром, станкостроительный завод имени Коминтерна, город Витебск. Год выпуска 1955. Делали на совесть, делали так, чтобы не ломалось. Наш старичок нас всегда выручил. Ну вот, как-то так.